아 <laughs> faz o thank you Валерий Сергей. Можно, Я? Сергей. Можно Сергей. Спасибо. Скажите, почему вы решили принять участие в нашем турнире? Честно говоря, хотелось проверить себя. Извини за красивые слова. Но в чистом видео проверить себя наверное не получится. Мне кажется, это превратится в первый раз у вас. В соревнования да. тренировка. Вот жаль, что вы забаллотировали одиночку. Одиночку. Да. Это предвосхищает мой второй вопрос. Что бы вы хотели видеть из этих соревнований? Раз. И вы тренируетесь у нас, да. в нашем клубе? Ну, еще я у себя там рядом. Скажите, вы давно играете в теннис? Два вот Так, приватно. Вам он нравится? За что? Безумно. За что? Вот что вы в нем? Свой характер, личность ваша проявляется? Ну, это очень красиво. Мне он просто нравится. Еще. А что вы боитесь говорить красивыми словами? По-моему, красота, ага. в общем-то, это и есть то, что нужно. Ну, и теннис это... способствует этому. В каком костюме вы придете на наш вечер сегодняшний? Мы основной костюм джинса сейчас. Да. Здесь проблем. У нас ну, я... демократичный да. турнир в этом плане. Значит, вы будете в джинсах. В да нет, я приду в Чтобы не быть белой вороной. Хорошо. <свят> И еще один вопрос. Скажите, э, если бы мы играли одиночный разряд, какое место вы надели бы занять? Я не знаю. Я не первый раз хотел. Я первый, надеюсь, не в последний. Я хотел бы видеть уровень участников. Но я думаю, впереди был. Желаю да. Удачи. Спасибо. Уже Конечно. Вы первый раз участвуете в подобном турнире. Я бы хотел задать вам два вопроса в виде интервью или в виде просто какой-то Скажите, вот то, что сегодня пришла сюда болеть за вас, ваша семья. Ваша семья всегда относится ко всем вашим. Мы спортивным, мы делаем с такой любознательностью, всегда, интересом всегда, и поддержкой. Всегда и не всегда это поддержка. Это, в игре. это отлично. Что вы хотите получить? от этого турнира. Удовольствие. И только... по повышении мастерства. Не трудно говорить. А что вы хотите и ждете от тенниса? Здоровье. Здоровье. Он нравится вам, или вас кто-то принудил играть в него? Или заставила жена сказала, что у вас будет лучший фигура Нет. И еще один вопрос. Скажите, а что бы вы хотели сказать по этому турниру? Вот он только начался. Чем бы вы могли оказать вот какую-то помощь в проведении этого турнира? Как бы вы хотели видеть этот турнир в будущем и так далее? Какие ваши пожелания? Ну, Этому я, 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 первый, я первый раз ну, подобного рода. -то, То есть вы только осваиваете. -то, -то Потом сравнивать. скажете нам, Скажу. вам нравится наш клуб? Очень. Тогда тот же идентичный вопрос. Что бы вы хотели, чтобы в этом клубе было лучше, чтобы улучшило ваше настроение, повысило бы ваши эмоции, занимаясь теннисом. Крышу Можешь... Крышу здесь? Да, чтобы солнце. Как в Сиднее, да. на центральном стадионе тенниса Спасибо. Спасибо. Желаю удачи. Спасибо вам большое. Вы знаете, как меня зовут, я не буду представляться, я хорошо знаю вас. Вы впервые почтили своим участием наш турнир. Это второй турнир из разряда нашего большого шлема Уникортовска. Я хотел бы задать вам несколько вопросов. Первый вопрос. Что вы пожелали этому турниру, чтобы он был хотя он только начал, чтобы был, был, более интересен, что бы вы пожелали организаторам, может быть, предложили что-то, я с удовольствием выслушаю ваше мнение. Значит, нужно самое, мы уже говорили, нужно, чтобы был стимул смешанные пары, это обязательно. Раз, запомним и притворим жизнь. И, естественно, побольше нормальных людей на этом турнире, не обязательно профессионалов, но я имею в виду любителей, кто всегда много, чтобы было как можно больше приглашенных. Как? вы считаете, вот этот микс вместе с э, тренерами удается или лучше, чтобы вы играли приватно? Не, ну Миссис? можно по-разному. По можно попробовать, в общем-то, и, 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 так, и так, и так. Ну, наверное, было бы, бы э, интересно, чтобы, вот так, вот, допустим, как мы с Вестином, и по аппаратам Зубков с кем-то То, с то своим же есть то есть приватно. Да, именно такие, что Два. Что на таком турнире, как этот, вы считаете, необходимым еще было бы задействовано? Ну, я думаю, что, во-первых, нужно попровлечь перед этим спонсоров перед началом турнира, чтобы дети действительно спонсоры могли принять участие в приобретении призов. Ну, чтобы, а у чтобы... нас есть вступительный взнос, вы просто ну, о нем не а. знаете. я просто просил, но я действительно просто редко бываю в Харькове, поэтому... Еще один вопрос к вам. Вот скажите, на банкет вы придете один или с дамой? С дамой. Прекрасно. Еще один вопрос. В каком костюме вы будете на банкете? Ну, без бабочки, но, по крайней мере, рубаки в белый из Но не претенциозно? Нет, ну без голых женщин. Хорошо. Я желаю вам удачи. Спасибо. До новых встреч на нашем Я думаю, что в следующем этапе я обязательно буду на самом и буду готовиться. Спасибо. Я знаю как истинного любителя тенниса шахмат и поэзии ответьте на мой вопрос что вы еще любите в жизни чтобы вот подхлестывало ваши жизненные эмоции увеличивало ваш жизненный потенциал и так далее эти три кита существует еще что-то мне очень интересно это знать как думаю всем остальным членам клуба кроме поэзии проза во-первых ну а в спорте в теннис теннис и еще раз теннис. А шахматы? Четвертое место шахматы, но теннис не конкуренции. Валерий. Евгений Михайлович, мне дорого э, ваше мнение по поводу организации этого турнира. Что бы вы хотели, чтобы вы видели, что нужно привнести еще сюда, чтобы это не было, в общем-то, похоже на какую-то большую шляпу московскую, до которой нам может быть далеко в плане материальных ресурсов. И в то же время носила интересный Зрелищный и, самое главное, эмоциональный характер. Мне кажется, нужно привлечь больше участников, во-первых. Играть одиночные разряды так. и смешанные разряды. Конечно, женщины привнесут ту экзюминку и в турнир, который у них все, всегда... Все да. жалеют о том, что нет женщин. Обязательно вот этот эпизод о женщинах мы вставим в следующий турнир на самом высоком уровне. Что касается организации, ну я прошу прощения за лезть, но у Бурков всегда высокая организация. Не надо, не надо. Так мы что? сейчас говорим, это мы вырежем обязательно, да. это не показывают. Но И это теперь так. еще один вопрос. Вы сегодня придете на банкет один или с дамой? Один. один. Даму усылаю на сельхозработы. Работать на картошку. Да, не, не на картошку, это, еще не выросла. Это Сад. мне напоминает один из анекдотов на тему о по Штирлице. Помните его, нет? Но я не буду это рассказывать. Лица, помню, я вам, на я, я вам <сих> расскажу на банке. Удачи вам. Спасибо. В соревнования. Спасибо Всего Доброго. Ильич. До встречи. Очень благодарен. Катюбаячукова. Пять.

Давай. Вот как раз очень интересный эпизод. Почему мы все-таки не, не решились участвовать в нашем турнире? Работа превыше всего. Работа превыше всего. Профессия. А вы, а вы представляете, какой ущерб вы нанесли прежде всего самому себе, своим эмоциям, здоровью, положительным? Представляю, эмоциям. тем более, что студентов было половина только. Как, как вы будете пытаться компенсировать свое неучастие в этом турнире? тренировками три раза в неделю и буду ожидать другого турнира, следующего. До встречи С... на кортах Спасибо. Спасибо. Я рад, что вы участвуете и нашли время для того, чтобы побывать на нашем турнире. Два, буквально три вопроса. Первый. Как вы себя чувствуете? Прекрасно. Я даже не думал, что я буду себя так прекрасно чувствовать. Я очень рад. На что, на что вы надеетесь участие в этом турнире? Вы знаете, на первом этапе я не надеялся, что я выйду хотя бы во второй тур. Да. Только так как я попал уже в третий, то теперь я уже надеюсь победить. То есть аппетит приходит да. Совершенно Ясно. Теперь следующий вопрос. Расскажите, что бы вы, это самый важный вопрос нашего интервью, что бы вы могли предложить организаторам для того, чтобы этот турнир стал более интересным? Я думаю, что все-таки недостает количество группы поддержки, как вы сказали, болельщиков. Если было бы больше болельщиков, было бы, наверное, гораздо приятнее играть, и да, значит, энергичнее были бы участники. А так организация, я считаю, на высшем уровне. Это второй тот важный момент, о котором говорят все участники. Женщины и группа поддержки. А женщины вы тоже советуете следующий турнир, чтобы женщины играли. Этот турнир Микс и так далее. Я думаю, что среди любителей это вполне возможно. То есть уровень настолько различается у женщин и у мужчин, чтобы нельзя было их совместить. Вот я думаю, смешанная пара зубков и Качева играют прекрасно. Так что это правильно. Вы будете да. на нашем банкете с дамой? Да, я, кстати говоря, и сейчас. Моя жена составляет пусть небольшую, Руку, но группу поддержки. поддержки для меня. В чем вы будете на банкете? Очень просто. Ну, по-летнему. Спасибо. Спасибо. Удачи. Алло. И в состоянии ли вы играть четвертый? Состояние сейчас был такой провальный. Депрессия. Еле -еле выбрался. Депрессия. Нет, наверное, как раз тут на грани после на грани усталости и второго дыхания тяжело очень, И слабые соперники были, мы очень тяжело играли. Ну все, все поделалось из рук, еле выезжал на зубах. Скажите, я как я... Э, теннисист, более или менее опытный, я да. имею в виду более да. потому, что вы играете часто, но э, менее потому, что вы редко участвуете в турнирах большого шлема, такие как наш, но вы все равно должны ответить на этот вопрос быстро, без тени сомнения. Что вы считаете самым важным аргументом вашей победы? Какой у вас самый главный... Орудийный такой зал это то, что у меня... это то, что у меня напарник женщина, поэтому самое главное. Что главное. А что вы считаете наиболее слабым звеном в вашей игре? в вашем арсенале техники? Техники, удар слева раз, во-вторых, неустойчивая психика. Говорите нас могут услышать да? ваши противники. <laughs> неустойчивая психика, злюсь. Первая подача сейчас практически не было первой подачи, надо собраться, заставить себя. Вот. Ну и, наверное, самое слабое, это то, что я все-таки, остались дилетантские привычки. Забывать смотреть на меня, смотреть на соперника, куда бьешь и так далее, от них очень трудно избавиться. Я знаю, что вы настоящий фанат тенниса и знаю, что ваш сын играл в теннис. Сейчас Каково его отношение к теннису? Каково его отношение к теннису? Его зовут Антон. Да, Антон. В прошлом году он сыграл где-то 2-3 раза матч. Но, ну, к сожалению, расстался с теннисом, наверное, навсегда, потому что, играя более-менее сильными соперниками, сейчас он просто неинтересно играть на нашем уровне. Хотя многие бывшие теннисисты играют, но вот у него почему-то другие увлечения, другие. Как я понимаю, вы ждете, когда он наконец приблизится, вернее, вы приблизитесь к его уровню, и тогда это будет хороший спарринг-партнер ну, для вас. Если он поиграет неделю, я, может быть, на равно буду с ним играть. А если да. в неделю не поиграет, то у него выиграет сейчас. Сегодня вечером мы будем называть имена победителей. Как вы думаете, вы будете среди этих победителей? Вы не, уверены не будем своих... загадывать. Мы верим в своих силах, но загадывать не будем. Правильно. Я пожелаю вам удачи в этом турнире и в следующих и почаще бывать в нашем Спасибо. клубе не Спасибо. только на этих турнирах. Спасибо, Спасибо вам. Редактор